Новини міста жовті води від 14 червня. Після виїзної екскурсії місцями бойової слави, а точніше поразки комунальних підприємств, яку мер влаштував минулого тижня міським керівникам та журналістам, в роботі деяких комунальних підприємств одразу з'явилась позитивна динаміка. Зокрема, прибрали частково купи сміття і розпочали косити зарості трави. Дійстя комунального підприємства… ПЖРО нас радуют. Работы проводятся. Водоканал, куча разгревов Видели. Есть определенные еще недоработки. Покос трав ведется согласно писем уведомлений управления ЖКХ. Задача поставлена. Сейчас косилка, которая стоит на тракторе, занимается. 80-річчя Дніпропетровської області, парк, который в п'ятницю займалися, сьогодні. Іде по Продовжуваються ідепакосу вокзалу, ви покосили. підприємства Чисте місто та Жовтоводськ тепломережа можуть очолити немісцеві директори. Наразі триває конкурс на заміщення цих керівних посад, і бажаючих виявляється немало. Мы обещали конкурс. Конкурс сейчас проводится на стадии подачи документов на замещение должности директора коммунального предприятия Чисто мисто и директора коммунального предприятия Желтовод Степлосеть. На сегодняшний день на каждую из этих должностей уже есть несколько предложений. Мало того, эти предложения в том числе поступают не из города Желтые Воды. То есть хочу сказати, що конкурс, скоріше всього, буде. В тому числі приближення з міста Кривого року. Гуртожиток по вулиці Кропоткіна, 14. Одна башня з чотирьох близнюків з 2010 року пустує. І вже почала руйнуватись, адже всередину, і влітку, і взимку потрапляє вода. Міська влада занепокоєна долею споруди і планує реконструювати її та не без допомоги сторонніх приватних організацій. Там на крыше находятся операторы. По-моему, Киевстар. По да, готовьте. В прошлый раз они сделали совместно с предпринимателями, которые находятся на первом этаже, ремонт кровли они сделали своими силами. Сейчас мы запланировали реконструкцию этого здания, но боюсь, что деньги на реконструкцию, это 10 миллионов, это... Это призрачно все. Это, это нереально. То есть это деньги за счет бюджета области, скорее всего, их не будет. Поэтому первое, что надо сделать, эту крышу, крышу закрыть, потому что здание будет в дальнейшем разрушаться вообще. Силикатный кирпич, несколько размерзаний. Там дело не, не столько в кровле, сколько в ливневке, которую порвала и, и разворовали. Там чугунка ее порвала морозом. И просто вода с мягкой кровли вытекает в эти отверстия. Я хоч обслідуємо для начала. Обслідуйте, определите, сколько там треба чого матеріалів. Ми приділимося з денежками і будемо писати письма на оператора. Палич, хорошо, хоч обслідуйте там. Медики розпочали видачу лікарняних листів. Місто отримало три тисячі бланків, тож має вистачити на всіх, що правда не одразу. У нас задолженность 1800, понятно, что за один день мы их выписать не можем, мы дали туда дополнительных регистраторов, собираем карточки, карточку вместе с больничным листом, с белым, и сами, в общем-то, медсестры обходят всех врачей, потому что нужно поставить все подписи, нужно дважды заверить на ВКК и определяем дату, когда мы его отдадим, чтобы не устраивать там ажиотаж и чтобы сами не ходили с больничными листами. Неврологічне та інфекційне відділення на минулому тижні були перевантажені. Не дивлячись на літній сезон, багато хворіють на респіраторну інфекцію та ангіни. Почастішали і інфаркти навіть у молодих людей. У нас було більше інсультів. зараз, на жаль, у нас збільшилося кількість інфарктів. Навіть ж поступіли виходни молодой человек двадцять з інфарктом. Тось тобто на даний момент на 20 койках кардіологічних 8 інфарктів, і на 20 неврологічних 11 інсультах. В місті розпочався капітальний ремонт дорожнього покриття на вулицях Першотравнева та Заводська. Чому саме ці вулиці? Адже в місті ще багато місць, де дороги в жахливому стані. Такі питання нерідко задають жовтовоці. І міський голова Володимир Абрамов відповів на них. Прежде всего, это единственные две улицы, на которые были ПКД на ноябрь 2015 года, когда надо было в области озвучивать те улицы, на которые у нас есть ПКД, чтобы область планировала деньги на проведение капитальных ремонтов. В связи с тем, что только на эти две улицы было ПКД, в связи с этим эти две улицы вошли в первую очередь для проведения капитальных ремонтов. Если бы я работал ранее, я бы, конечно, в первую очередь забил бы железнодорожную Дзержинского для начала, но было так, как бы есть. Поэтому начаты эти улицы. Во вторую очередь будет проводиться капитальный ремонт, подтвержденный это улицы железнодорожной всей. всей. И если удастся, это улица Дзержинского то же самое капитальный ремонт. Почему начато срезать Первомайскую именно с того места с АТХ? Во-первых, в районе Восточного ГОКа управления действительно улица... Вообще у нас все улицы, за редким исключением, они не соответствуют стандартам. Практически все улицы в городе, чтобы знали, если асфальтобетонное покрытие имеет трещины, там размером 10 на 20 на 30, все это покрытие уже оно не годится к эксплуатации. Есть только три улицы, более-менее в пригодном состоянии. Как я уже говорил, это Бульвар Свободы, тут в начале, возле э, мемориала 8 марта. В начале улица Богуна частично, все остальные улицы и улица Казацкая Слава. Все остальные улицы, они в негодном состоянии, то есть они все подлежат капитальному ремонту. Ну и кроме того, кто забыл, у нас Восточный ГОК является градообразующим предприятием, которое дает бюджет города 40% поступлений. Поэтому именно в том месте принято, потому что Первомайскую можно было ремонтировать в районе, там где-нибудь стадиона начать оттуда. Но мы посчитали нужным начать с Восточного ГОКа, с его управления, куда приезжают гости, в том числе с других стран, в том числе министры приезжают для начала. Это первая логика. По поводу, по поводу ремонтов, которые проводит ПЖРО. Действительно, в тот же день ПЖРО начала проводить по факту ремонты улиц, которые они запланировали. Это прежде всего улица Казакова. Ну, принято решение, в том числе и мной, когда вот так мне задали вопрос, Владимир Васильевич, какие улицы надо ремонтировать? Я подумал, что улицу Казакова надо бы ремонтировать, потому что маршрутки ездят на Пятихатке, на Днепропетровской, они уже просто по этим ямам не могут скакать в том числе и другие улицы, Кропоткина улица, одна из центральных улиц. Ну, ПЖРО начала ремонтировать той техникой, которая она есть, я считаю, сделали они, в принципе, нормально. Но еще раз, мое мнение, к ямочным ремонтам негативно, как и области. Считается, что ямочный ремонт это очень ненадолго. Очень ненадолго. Поэтому приоритет отдается капитальным ремонтам, то есть полному срезанию асфальтобетонного покрытия и укладыванию нового покрытия. Останнім часом по місту пішли чутки про тяжкі злочини, жертвами яких нібито стають діти. Чи дійсно це так ситуацію коментує представник поліції? Я хочу розвіяти слухи в тому, що в отношеній несовершеннолітніх дітей були страшно тяжкі злочини. Дуже страшні. Тяжкі приступлення, так. Да, Почалося це ще місяць тому, тобто слухи. Откуда пошли, я сейчас развею. Это с Александрийского района, якобы посадки там нашли. Да, там то-то, то-то. Тяжкое преступление совершенно. Потом вот, значит, уже в Желтых Водах плавно перешло, потом во Владимировке это все было найдено. Прям так. Следующие слухи будут, я, скажу, я говорю сразу, будут. Черный джип ездит в Желтых Водах и тоже совершает тяжкие преступления в отношении несовершеннолетних. В Пятихатках зеленая Нива. Но это все неправда, не принимайте это близко к сердцу. Если бы такое было случилось, не дай бог, что пускай оно будет все нормально. Ну уже тут бы телевидение было, я бы поступал бы по телевизору, не верьте слухам. Все, все больше увеличивается, число преступлений в отношении. Это люди одна услышала, другая договорила. И получается у нас спорченный телефон. Таких преступлений не было. А от поводы ноки шахрайства в желтых водах дійсно мають місце. Ось, наприклад. Поступает телефонный звонок. Я рассказываю это, чтобы не попали и не стали жертвой преступления. О том, что человек выиграл автомобиль. Нужно перечислить деньги на Киевстар для пополнения счета. Ну, это уже можно было сразу сообразить, причем Киевстар был автомобиля или еще что-то. Зачем пополнять? каким-то людям счет Ну и так женщина перечислила 22 тысячи. Ну это можно сразу догадаться. Ну и обращение к, скажем, пожилым людям. У нас мошенничество не продолжается. Я уже сколько раз говорю, ну мы побороли телефонные звонки, побороли уже нет таких звонков. Приезжают люди с Рога, опять же, с области установления пластиковых окон. Берут предоплату, и потом люди составляют фиктивный договор. Какая-то там мокрая печать ни о чем. Люди не считают этот договор, даже не проверяют документы, есть ли такая фирма. Есть, осуществляют предоплату и ждут три месяца установления окон, которых нет и не будет. Педіть в жовтих водах, фірми, всі знають, люди, все друг друга знають. Закажіть это окно і стажтеся без проблем. Тож будьте обачними, бажаючи зекономити, пам'ятайте, скупи, платить двічі.